конкурс «Дети читают стихи». Ксюша Стебекова, 7 лет. Георгий Ладонщиков. Здравствуй, зимушка, зима. Здравствуй, зимушка, зима. Белым снегом нас покрыло и деревья, и дома. Свищет ветер легкокрылый. Здравствуй, зимушка, зима. Свищет след замысловатый полянки до холма. Это заяц напечатал. Здравствуй, зимушка, зима. Мы ляпки с кормушки ставим, насыпаем в них корма. И поют печуги в стае. Здравствуй, зимушка, зима.